друзья, всем большой привет, я рад приветствовать вас на своем канале. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом песочного теста, такое универсальное и очень простое в приготовлении. Минимум продуктов и как я сказал, что тесто универсальное, поэтому можете заготовить и далее уже по своему желанию добавлять начинку. Ну, начинку, соответственно, будет у вас сладкая. Для теста нам понадобится Сливочное масло, яйца, мука, ванилин, ванильный сахар, щепотка соли и сахар. Сахар берите мелкие. И у меня в видео идет чуть больше ингредиентов, а на одну порцию у меня будет подробный рецепт в описании под видео. Первым делом берем сливочное масло. Масло у нас комнатной температуры. Далее к маслу отправляем сахар. Ну и как я сказал, что берите сахар, мелкий, потому что мы будем. Ну, практически перемешивать до растворения сахара. Далее отправляем ванилин, ванильный сахар, любой ароматизатор, который вам нравится, и щепотку соли. Для начала. Маленько объединим это все лопаткой, чтобы когда взбиваете миксером, у вас еще все не разлетелось по кухне. Все, теперь взбиваем миксером. Тут уже по, по времени смотрите, как у вас уже более-менее все ингредиенты объединятся и сахар так уже начнет подтаивать. Далее будем по одному добавлять яйца и взбивать. То есть если вы сразу все яйца добавите, то он у вас то, знаете, начнет расслаиваться. Также не забываем счищать со стенок. И снова все это взбиваем ну и как я сказал, что взбиваем практически до растворения сахарного песка. В итоге еще раз все счищаем со стенок, все хорошо перемешиваем. У нас он получается чуть-чуть даже увеличивается в объеме. И далее сразу добавляем всю мучную смесь. Муку, мучную смесь. И это все хорошо перемешиваем руками. И смотрите, друзья, когда вы будете перемешивать, поначалу у вас будет казаться, что вот прям очень хочет, чтобы вы добавили еще муки. Она у вас будет липнуть к рукам, но не добавляйте, не забивайте тесто мукой. То есть вот видите, она сейчас такая липкая. Далее, когда вы будете еще перемешивать, ну, соответственно, у вас клейковина развится, и она у вас уже не будет прилипать к рукам. Это, знаете, с аналогом идет как... Вот тесто идет на пряники, они у вас сначала получаются как бы жидковатые, но маленько постояв, когда клейковина муки развеет, и оно у вас уже не будет, то есть, липнуть к рукам. А если вы будете добавлять, ну, соответственно, вы просто тесто забьете в муку, и оно у вас будет такая плотная. Все, далее муку, тесто мы накрываем пищевой пленкой, заворачиваем пищевую пленку и убираем в холодильник на стабилизацию. Ну, это где-то часа, час, полтора, два, может, и с вечера. И все. Либо можете также завернуть пищевую пленку и в холодильник. Она вот где-то с неделю будет стоять. Просто заранее, если в морозилке, заранее достаньте, чтобы она у вас успела ну, дефростироваться. Все, друзья, тесто готово. И теперь отправляем в холодильник. И в следующем видео я вам покажу, tiro